У нас сегодня был очень хороший и очень важный разговор. В, в отношении углубления сотрудничества, дальнейшего развития сотрудничества между Национальным горным университетом и Берденбургским техническим университетом Котбус. Мы сегодня определили новое поле нашего сотрудничества, в частности, это так называемая зеленая программа, зеленая учебная программа. В рамках этого проекта мы совместно с горным университетом будем рассматривать все специальности, учебные программы специальности, специальности и смотреть, насколько и в какие специальности можно внедрить новый так называемый курс дистанционного обучения по вопросам устойчивого развития. Начиная с следующего семестра, в рамках некоторых курсов, некоторых специальностей, будет создана учебная платформа для дистанционного обучения. В рамках этого проекта Преподаватели Бернадурского технического университета в Котбусе будут читать лекции, вести занятия на английском языке. И студенты Горного университета смогут дистанционно проходить обучение по этому курсу. Но кроме того, также будет возможность для студентов как Национального горного университета, так и Бернадурского технического университета. То есть для взаимного общения в рамках этой платформы, для обмена мнениями, впечатлениями, опытом. Также я считаю этот шаг дальнейшим, важным шагом на пути интернационализации вашего университета, для того, чтобы при помощи этой учебной платформы, этого дистанционного курса студенты горного университета могли так сказать, посещать лекции профессоров других университетов-партнеров. Университетов,